Volkswagen Passat B3 92 года выпуска. При нажатии на педаль сцепления появился характерный звук наподобие хруста. Заметил, что при езде, при повторном нажатии на педаль сцепления звук исчезает, но через некоторое время снова появляется. Предварительно проверил подкапотное пространство, оттуда ли исходит звук. Позже выяснил, что нет. Наиболее слышим звук именно внутри салона, в районе педального узла. Начну с простого варианта. Просто посмотрю трущиеся места педального узла, смажу их. Второй вариант, если это не поможет, звук не исчезнет, тогда буду рассматривать вариант главным тормозным цилиндром сцепления. Хочу убедиться в том, что звук исходит именно из педального узла. Для этого необходимо освободить к нему доступ. Для начала я буду удалять пластиковую защиту рулевого карданчика. Крепится он под отвертку минус в этом месте и в этом месте. Снимаю пластиковую накладку. Удаляю бардачок блока реле и предохранителей. Откручиваю вот этот саморез. Далее второй саморез. Третий саморез. И четвертый саморез. Для того, чтобы извлечь свою эту нижнюю часть пластиковой панели. 3 самореза с мелкой резьбой. Такие должны стоять по умолчанию. Четвертый уже установлен мной лично, так как там уже резьба внутри корпуса торпеды не позволяла использовать винт с мелким шагом резьбы. Извлекаю пластиковую часть на себя. Одна ее часть и вторая половинка. Вот этим вот захватом она устанавливается, вот эта вот часть, в отверстие шумоизоляции. Открылся доступ к педальному узлу. Нажимаю на педаль. Складывается впечатление, что источник вот этого хруста исходит в месте крепления пружины. И получается и болта ее крепления к блоку педалей. Для того, чтобы устранить этот хруст, использовал монету, облепленную изолентой. Устанавливал ранее между рулевой колонкой и педальным узлом в это место. Вот такую вот монету, оклеенную изолентой. И смотрим. И вуаля, хруста нет. Но полумера, решающая проблему хруста. Со временем от вибраций и от постоянных нажатий эта монета выпадает из этого места. И снова появляется характерный хруст. Как можно видеть, монету я извлек из этого зазора между рулевой колонкой и педальным узлом. И хруст снова возвращается. При этом, как видно, вот эта часть педального узла приближается к рулевой колонке. Если же вставляю монету, хруст пропадает, но, соответственно, все усилие нажатия, либо частичное усилие нажатия на педаль, передается на корпус рулевой колонки. Использую наиболее простой способ устранения этой проблемы. Для этого буду
наносить WD-40 на трущиеся узлы педали сцепления в педальном узле. В это место наносил, затем в этом месте, далее в верхней части, где пружина крепится к блоку педалей, также где пластиковая часть пружины, та часть пружины, которая становится через пластик к педали сцепления, как видно, белого цвета она, а также, как виден, шляпку болта. На этот болт устанавливается рулевая колонка. Это место также подвергается влиянию трения и смещения болта во время того, как выжимается педаль сцепления. То есть на все места, где тем или иным образом педаль сцепления приходит в зацепление, я использовал жидкий ключ. Проверяю. Характерный хруст исчез. Теперь проверяю, после того, как использую жидкий ключ, в местах трения педалей сцепления, есть ли характерный хруст. Как слышно, хруста нет. Начинаем сборку. Для начала устанавливаю этот пластик. Вот эта нижняя металлическая клипса. В нее должна войти вот эта вот часть второго пластика с карманом. Панель с карманами установлена. Центрируем вот это вот отверстие с отверстием, расположенным в кузове. И наживляем болт с мелким шагом резьбы. Закручиваем оставшиеся 3 самореза в соответствующие для них отверстия. Напомню, что с крупным шагом резьбы саморез он не отсюда. Устанавливаю защитную накладку карданчика рулевой колонки на предназначенное для нее место. Защита рулевого карданчика установлена. Устанавливаю бардачок блока предохранителей и реле. Нижний пластик рулевой колонки и торпеды установлен. Проверяю работоспособность педали сцепления, а также на наличие характерного хруста, который был в начале видео. Хруста нет. В случае же повторного появления хруста буду полностью снимать педальный узел, обслуживать его, наиболее нагруженные трущиеся места разбирать и использовать специальную смазку. Таким образом легко можно избавиться от назойливого хруста при нажатии педали сцепления в Volkswagen Passat B3 92 года выпуска.